РПГ-проект с задорным таким сюжетом, огромной кучей гринда, достижениями, оружием, броней, боссами, много похоти с разными видами млекопитающих и не только, обнаженки и все то, что мы любим. Что в ней интересного, чем она цепляет и есть ли смысл играть обычным таким работягам, коими мы с вами и являемся. Игрушка, как многие 18+ проекты, распространяется бесплатно. Автор, кстати, русскоязычный, из-за чего в принципе я и заинтересовался этой игрой. Сразу предупреждаю, рассказать хотя бы половину этой игры даже за час навряд ли получится, если только в тупую перечислять все подряд, что в ней есть, так как «Жизнь вампира» очень большая игра, к тому же еще и не закончена, вроде как активно разрабатывается. Апдейты выходят раз в 2-3 месяца, может быть позже. Игра начинается с диалога между двумя вампирами. Наш ГГ проспал очень много лет в гробике, и его наконец пробудили. Как это обычно бывает, после стольких тысяч лет сна память ему отшибла до такой степени, что не помнит даже свое имя. Наш собеседник пытается предположить, как нас зовут. Кстати, тут в чем прикол. В первый раз он назвал мое имя – Максимка. Это либо случайная генерация имен, либо, как мне объяснили, разраб балуется с нейросетями. И мой компьютер проштудировали. При втором старте имя было уже другое. Поэтому, как оно работает, одному разрабу известно. После принятия себя нам нужно выбрать черты характера. Это очень важная часть игры. И для новичка, коим я являюсь, покажется все слишком сложным и запутанным. Для баланса нам дается 9 частиц памяти, которые мы сможем распределить между положительными, нейтральными и отрицательными. Положительные черты характера мы можем брать сколько угодно, пока не закончатся частицы, либо порог в 9 штук. Положительные кушают от 1 частицы и до 6, поэтому нужно выбирать с умом. Нейтральные в свою очередь супер полезны и берется только одна. И отрицательные наоборот. Мы меняем дебаф на частицу памяти. Допустим, что ГГ иногда будет ругаться матом, но зато получим частицу. Либо непроизвольный пердеж. Моя сборочка вышла как-то так. По сути, любитель пауков, фурий и так далее брать не обязательно. Для жесткого нагибатора это лишняя трата частиц. Есть более полезные черты характера. Но так как я записываю контент, в том числе и для Бусти, тот же любитель фурий откроет новые позы и картинки. После выбора черт характера, лишние частицы памяти переведутся в очки для атрибутов. Появляемся в нашем, так сказать, подземелье. Но это на первое время. В будущем сможем проапгрейдить нашу халупу. Справа вверху указаны наше здоровье, уровень, баблинские и остальные жизненно необходимые потребности, такие как кушать, пить, курить, какать, пукать и так далее. С едой и водой в этом мире большие проблемы, чуть позже поймете почему. Да, на старте придется слегка экономить, но благо, что наш вампирчик все-таки редко кушает и пьет. В принципе и энергия тратится не так быстро, как я изначально думал. Это не считая глобальной карты, к которой вернемся чуть позже. Собираем все разбросанные ништячки и общаемся с нашей слугой. Снизу у нас окно взаимодействия с персонажем. Взять задание, поторговать, пообщаться, что-то узнать и так далее. Первое задание, точнее даже больше просьба от нашей подружки, это ее трахнуть. Так как мы очень долго спали, а у нее там уже не терпешь. Базару ноль. Надеюсь, за столько лет сна наш ГГ не забыл, как этим заниматься. Чутко отвлечемся на важную часть игры в жизнь вампира. Перед каждым половым контактом у нас спрашивают, будем использовать резинку или нет. Собственно, если вы не проверили здоровье вашего партнера, хз где нашли ее, тогда лучше использовать резинку, чтобы не подхватить заболевания, передающиеся половым путем. Это касается не только игры, но и реальной жизни. Поэтому будьте осторожны в выборе партнера. Кстати, если вы будете играть в эту игру, то все сценки будут зацензурены. Просто качаем патч на официальном сайте игры. Он находится в главном меню. Справа вверху у нас есть сердечки. Чем больше сможем их заработать, тем лучше баф мы по окончанию получим. Снизу посередине у нас активные действия во время перепихона. Где-то требуется сила +3, где-то либидо +5 и так далее. От секса с проникновением мы получаем одни бафы, а от орального секса другие. К тому же за каждый контакт падает опыт и любовные сундучки. Сундучков существует большое количество, ярмарочные, для питомцев и так далее. Но давайте по ходу событий буду рассказывать все то, что я знаю и помню. Потому что, повторюсь, геймплея в игре очень много. И я бы хотел рассказать, но ролик затянется на часы, а подписчиков у меня мало.
мало. Кто вообще будет смотреть часовой ролик? Каринка Прайсон, привет! Перед выходом на улицу игра нам подсказывает для начала создать кровать. На ней мы отдыхаем и пополняем энергию. Для начала я решил отправиться в больницу, к местному врачу Люси. Она явно меланхолик. И, наверное, x1000 меланхолик из всех меланхоликов. Потому что ей просто насрать на все. И самое смешное, а может быть и даже страшное, она лечит людей. И отвечает за всех в этом поселке. Человеческие жизни для нее это просто эксперимент. Секс для нее это тоже эксперимент, так как сперма полезный материал. В общем, строить жизнь с такой девушкой я бы не рекомендовал. Но мы в принципе пришли не за этим. Нам нужно познакомиться с местными обитателями и найти кое-какую одежду. Иначе очень быстро подцепим инфекцию. Да, болячек здесь куча. Клещи, сыпь, слабый иммунитет, и так или иначе они влияют на главного героя. В основном понижают наше ХП, но и другие дебафы связаны с половым контактом, а также переломы и кровотечения, их тоже нужно лечить. Ну и хоть иногда купаться, объяснять почему, думаю, не нужно, потому что сам этого не делаю и не знаю. Ладно, шутки в сторону. Пообщавшись с Люси, берем задание на добычу ресурсов, которые растут на местном кладбище. Пользуясь случаем, закупаемся необходимым, чтобы мы могли самого себя лечить. Благодаря этому будем прокачивать медицину. Каждому неписью нужен свой подход в диалоге. Наши ответы напрямую влияют на отношения. Чем выше отношения, тем больше к нам доверия. Сможем получить новые задания и другие взаимодействия. Также наш ГГ решил сдать сперму. Взамен можем выбрать деньги, получить одежду или вообще ничего не взять. Тем самым ее отношение к нам слегка повысится. Но штаны она и так нам на халяву подгонит, так как мы новичок в поселении. Спасибо. Теперь наш путь прямо к Люку. Люк это персонаж, если что, а не просто Люк. Это настоящий, что не есть Роцкер. Слушая тяжелую музыку, прямиком из Лимба его отец-демон, но сам добрый паренек. Очень сильно помогает нам в начинаниях. Дает кучу денег, свитков для разрыва масок и подсказывает, как и чем заняться. В мире есть существа, которых называют морфами. Как правило, они не агрессивны, и среди них преобладают женские особи. Обычных морфов нельзя порабощать и продавать, но есть и агрессивные, к таким относится Игнистраза. Обычный морф может начать психовать и со временем превратиться в маску. Сперва тело морфа источает густой черный дым, а когда рассеивается, вместо него появляется существо в маске и балахоне, тело которого состоит из какой-то черной субстанции. Психическое состояние у них похоже на берсерка, бродят бесцельно и убивает всех. Права человека на таких морфов не распространяются, на них можно охотиться. Среди масок существует градация редкости: обычная, волшебная, раритетная, уникальная, легендарная, мифическая. Определить ее можно по отблескам на балахоне или с помощью артефактов. Морфа-маску мифической редкости еще не встречали в Ривейсте. Если разбить маску, то морф вернется в мир, но потеряет все свои прежние воспоминания и не будет уже таким опасным. Помимо своей расы, Манкурт, Киори, Ругару, Кицуни, Арахна и так далее, морфы владеют талантами, а также имеют уровни. Кузнец, Путана, Писарь и другие. Небольшая история от Люка, как все это появилось. В какой-то момент на этот мир опустилась мгла, землю поразили болезни, а люди и животные начали умирать. Посевы и земля стали чернеть. Больше всего это напоминало багрово-черный туман, который появлялся то тут, то там. Он медленно просачивался и заполнял мир. Люди начали бежать. По итогу туман буквально разделил материк на две части по центру. Выжили лишь те, кто смог убежать к краю земли. Сперва казалось, что это конец света, но в какой-то момент туман просто прекратился. Вот так взял и исчез, оставив за собой испорченную землю, непригодную для жизни. Те люди, которые бежали на край земли, смогли выжить, и там они начали строить цивилизацию с нуля. Порча отбросила обитателей материка на самое начало развития цивилизации. Спустя время земли начали медленно возрождаться, а порча отступать. Выжившие народы объединились. Так появилось два государства: Северный пакт и Южный протекторат. Их разделяет лишь порченная земля, что пересекает весь материк. На данный момент Ривейст почти избавился от порчи, и народы севера и юга уже наметили тут свои интересы, что грозит началом войны. Поэтому тут и не любят чужаков. К чему все это приведет? К Великому Союзу или Кровавой войне? От чего появилась порча, никто не знает, но есть предположения, связанные с демонами.
Есть еще одна организация, называет себя ястребами, которые охотятся на морфов и их истребляют. Люк не поддерживает такую точку зрения. Лучше всего их продавать на аукционе или забрать себе. Да, кстати, в игре есть карма. Добрый герой и злой. Если морфов мы продаем, ничего страшного. Если отпускаем, зарабатываем плюс к геройству. Но это все занимает время, и делать упор на прокачку геройства не нужно. Потому что сначала морфа заселяем к себе в комнату, а после уже отпускаем. Ну типа нет смысла. Лучше продать и прокачивать себя как торгаша. Геройство зарабатывается любыми добрыми поступками, а их тут куча. Если убьем морфа, то получаем плюс козлу. Злу, а не козлу. В общем, наша первая задача пойти на местное кладбище и захватить морфа. Перед столкновением показывается гайд в картинках. Что за что отвечает, какие стойки для чего использовать и так далее. За практически 30 часов игры я полностью разобраться в уроне так и не смог. Потому что игра большая. Существует куча разных заточек, ингредиентов на повышение урона, модификаторов, доспехи, которые носят ГГ. А 30 часов для жизни вампира это копейки. Я залез на официальную Википедию и просто был поражен. Я думал, что видел уже, наверное, процентов 90 контента, но фиг вам. Мне кажется, я изучил только каплю в море. Да что тут говорить, я впервые, когда кританул на 12 тысяч, думаю, вот это я уже разношу типов. Походу пора заканчивать. А потом вижу вот это. Как-то комментировать, ну, я даже не знаю. Пошел на волкодава по квесту. Дал ему пару тычек, хпшка на четверть сдвинулась, и я отлетел на 4-м ударе. На глобальной карте встретил подружку летающую. ХП просто не сбавлялось. Благо, что на Вики можно глянуть хп врагов, их урон и так далее. Ну и что вы думаете? 220 тысяч хп. Думаю, да. И я со своими 20к и то с крита только пыль буду кушать. Что, собственно, мы получаем? Каждый вид врага имеет какой-то резист на урон. Узнать, какой именно резист, сколько брони нельзя. Информация скрыта. Некоторых врагов можно дамажить только руками. И ты об этом узнаешь уже потом, когда с ним подерешься. В этом есть большой минус игры, что во время драки нельзя поменять оружие. То есть, если я пошел на жука с мечами, мне придется покинуть поле боя, убрать мечи и снова пойти искать этого жука. И работает как-то так. Из-за чего сложность вырастает еще в разы. У нашего ГГ есть 3 основных стойки: сила, блокирование и ловкость. К тому же, мы еще можем выбрать, в какую часть тела нанесем удар. В голову урон выше, но точность ниже. В торс типа баланс. И вниз высокая точность, но меньше урона. Сила наносит самый большой урон. Урон от стойки силы стакается напрямую от атрибута сила. Ловкость. По идее, у нас должна быть точность выше и уклоняться чаще. Но далеко не факт. Я могу очень сильно ошибаться и просто пудрить вам мозги. Это чисто мое наблюдение как игрока. Ни в коем случае не гайд. Кстати, кто в курсе, как все это работает, можете хотя бы частично расписать в комментариях. Я сделаю закреп. И блокирование. Им я пользовался пару раз. И в моем случае сработал блок при нанесении урона по мне. Когда срабатывает блок, враг уходит в стан на 1, а то и 3 раунда. А также можем наносить урон без каких-либо стоек. Снова же, в чем отличие, вообще не вкуриваю. Слева вверху у нас указано количество хп и брони, а также кровавая мана. Количество хп зависит от уровня и атрибута живучесть. Чем ниже наш иммунитет, тем меньше у нас максимального количества хп. Поэтому болеть нельзя и нужно периодически пить кровь. Броня зависит от типа брони на нашем ГГ. Существует 3 вида брони: легкая, средняя и тяжелая. Каждая из них дает бонусы, а также от 3 типов одного вида брони, допустим легкая, получаем какой-то хороший бонус. Легкая дает к уворотам, средняя к криту и тяжелая к броне. Броню можно увеличить еще и другими разными способами, как тот же урон и хп. Допустим, приручить собаку, и когда она с нами в бою, будет пассивно давать плюс 400 к броне. При прокачке пса количество даваемой брони будет повышаться, а благодаря кровавой мане мы сможем использовать наши способности. В моем случае открыта только одна способность — вампиризм. Она дается в самом начале. Да-да, как открыть новую, я пока хз. Или еще не дошел. Но их тут тоже много. Некоторые мы прокачиваем сами при получении очков. Только эти очки идут отдельно от очков атрибута, а остальные получаем за выполнение заданий, и их уже нужно покупать. Снизу мы видим баночки с различными бафами на урон, крит, хп, ману и многое другое. Справа вверху указано хп врага, к какому именно типу относится враг или морф, чтобы примерно понять, стоит ему ломать маску или нет, а также куча другой информации. Враги могут использовать
способности. Регенерация, стан, броня и носить с собой питомцев, которые тоже их бустят. После победы над врагом мы получаем награду. И если это был морф, в таком случае у нас открывается окошко со взаимодействием. Посередине сам морф. И как вы можете наблюдать, он горит черным. Это значит, что морф обычного типа. Может гореть зеленым, синим и так далее. То, что я перечислял ранее. Справа у нас предметы, с помощью которых будем захватывать морфов. Венок, я его так называю, он просто похож на него. А так это подручные средства. Венки бесконечные, но и шанс захвата супер низкий. В будущем сможем это проапгрейдить. И даже венок будет захватывать с шансом 50%, а может даже и больше. А также веревка, наручники и все в этом духе. Чем лучше материал, тем больше шанс на захват и меньше шанс на смерть морфа. Да, при захвате морфа он может погибнуть. Причем бывает даже с первого раза. После удачного захвата морфа слева вверху у нас будет свиток, с помощью которого сможем разрушить маску самостоятельно. Слева снизу будет находиться так называемый предмет зрячий. Он определяет возраст морфа, его болезни и еще другую полезную инфу. В самом начале не рекомендую ломать маску морфа вручную, а отводить его к люку. Во-первых, это стоит дешевле. Во-вторых, так он будет вам рассказывать, что это за морф и с чем его едят. Какой размер груди, какая раса, да и вообще посмотреть на его реакцию, особенно когда приводишь легендарного. И в-третьих, прокачивается с ним отношения и даются ярмарочные сундучки. Чем лучше морф, тем больше мы их получим. Наше следующее задание от люка — это продать любого морфа на аукционе за минимум 10к монеток. Прежде чем морфа продавать, вначале можно их отводить к нам в убежище и там заниматься любовью. Дает положительные бафы, прокачивается сам секс, который пригодится для будущих заданий. Опыт, получаем любовные сундучки, и заодно можно попить крови. Делается это раз в неделю. Чем реже морф, тем лучше баф от крови. Но в таком случае портятся отношения с данным морфом. В комнате с морфом мы можем взаимодействовать. Одевать различную одежду, которая будет давать ей сексуальность или привлекательность. Чем выше привлекательность, тем дороже мы ее продадим. Справа указан уровень морфа. С помощью клевера, грибов повышаем уровень. Далее его расовые навыки и профессии. Чуть ниже наши отношения с морфом, можем дарить подарки, тем самым их улучшать. Если я не ошибаюсь, чем выше отношения с морфом, тем тоже дороже его продадим. Ну и если низкое отношение и у морфа имеется профессия, допустим кузнец, она не будет нам помогать. Далее ее здоровье, на что влияет не в курсе, но поднимается легко. Еще ниже хавка морфа. Разные морфы едят разную еду. Кто-то мясо, кто-то и вовсе сыры. Ну и либидо, это наш секас. Ни разу его не доводил до максимума, тоже не знаю, что и как работает. Вы сейчас, наверное, подумаете: Габан, да что за херня? Ты хоть что-то знаешь в этой игре? Если ответить коротко и ясно, в этой игре нужно очень много гриндить. Прям супер много. Особенно если ты новичок и не знаешь, где что находится. Как это найти, как пройти, как быстро апнуться. Но благо, что есть вики и какие-то гайды, с ними чуть легче. Жизнь вампира вообще такая своеобразная игра. Вначале ты такой смотришь, тебе дают столько разных плюшек, ты так быстро качаешь уровень, очень много денег. Небольшой спойлер, который чуть позже по сюжету у вас их спиздят. Деньги имею в виду. Ты такой бегаешь, мажорчик, думаешь, все хорошо, всех убиваю. А потом выходишь на глобальную карту и тебя ебут все и вся. Да что тут говорит за карту, ты попробуй подраться с ястребом, который будет быковать на тебя в ближайшее время. Ладно, возвращаемся к игре. Периодически в наш маленький город будет заглядывать ярмарка. Там продают полезные ништячки, особенно на старте игры. Теперь наша задача встретиться с дроу по имени Анастасия. Очень злая баба. В правой руке плетка, в левой сигарета, а под боком сидит личный питомец для вылизывания ее киски. Барышня эта, мягко скажу я, очень токсичная. В каждом своем предложении она обязательно воспользуется возможностью унизить ГГ. Ну и с юмором у нее тоже все в порядке. Она заведует аукционом, то есть будем с ней встречаться очень часто. Через нее продаем морфов, забираем себе 50%. Но это пока не выполним все миссии. Миссии в основном привести каждую расу морфов по одному. Иногда затребует клиент морфа от 60 лет, любит старушек. Ничего удивительного, в России тоже есть один такой. По мере прокачки с ней отношений она расскажет о себе довольно-таки печальную историю. Как все это произошло и как она стала такой токсичной. Каждый сюжетный персонаж в игре очень хорошо прописан. Диалоги с ними отличаются, характер повествования также, их стилистика, поведение, в общем, за это отдельный лайк. После общения с Анастасией отправляемся искать морфа, который
который потянет на 10. Побегав по полям, погриндив чутка, приводим нужного к ней морфа. Аукцион выглядит следующим образом. Чтоб дороже его спихнуть, нужно продавать днем. И желательно, чтобы было побольше народа. Иногда приходит богатая женщина, а вот она торговаться умеет, уж поверьте, деньги не экономит. Поэтому в продаже тут тоже свои подходы, тактики. Подготовка морфов, вылавливание этой женщины и получаем отличный куш. В игре есть огромная куча достижений, и одно из них продать морфа за 1 лям. В моей коллекции легендарных морфов на данный момент 5 штук. Сейчас я с ними налаживаю отношения, собирая одежду и скоро на продажу. Как можно подытожить все вышесказанное? В игре много сюжетных персонажей, которые будут давать интересные задания. Многие из них, конечно же, основаны на гринде, причем гринд рандомный. Вот, допустим, Люси. Нужно принести красный астрагал, который добывается на глобальной карте с помощью исследования определенной территории, в нашем случае долины. Я тупо потратил целых 2 часа реального времени на то, чтобы получить... Ладно, я шучу. Не получить этот красный астрагал. Чуть позже еще прибежал на полчасика гринда и по итогу нихера. Супер редкая дичь. Да, и такие задания тоже есть. Другой персонаж Дюк даст нам задание убить 3 волкодавов. У меня 46 уровень и неплохая броня с оружием заточенным. И я не могу его уничтожить. Причем до этого задания от Дюка были простые, а потом бац и все. Нужно гриндить уровень. То есть сложность меняется не постепенно, а моментально. Тебе вроде как заказали убить волков 20 штук, приносишь шкуры, а потом следующее задание убить волкодава. Это игру примерно условно, а волкодав это уже босс, который супер-супер жесткий. И их тут 3 штуки. Это несмотря на то, что я купил на аукционе баночки с уровнем на ранней стадии игры. То есть у меня был вроде как 10 левел. И сразу с помощью этих баночек апнул до 43-го. И вот остальные 10 часов я качал 2 уровня. И то, 1 уровень я скипнул, купив еще баночки на мгновенное повышение уровня. И это несмотря на то, что я прокачал интеллект на 4, который дает хороший буст к опыту. К тому же у меня введен код Патреона, который дает еще плюс 25% к прокачке. Как я говорил ранее, контента в жизни вампира очень много. Я видел лишь малую часть. Недавно только появился в Лимбо и подписал контракт с Суккубом. Что там за квесты, пока не знаю, буду проходить дальше и смотреть. Ресурсов нужно очень много. Гвозди, молотки, кирки, дерево, камень, железо, десятки растений, фотографии, коллекционные предметы, оружие, броня, сундуки, которых тоже большое количество. Из них выпадают другие предметы, а из этих предметов еще другие. В общем, игра интересная. В подобное лично я не играл. Думаю, что есть, скорее всего, какие-то игрушки схожие. Кто в курсе, тот в курсе. Но для меня это как новинка и открытие такого вот жанра. Весь вырезанный контент и собранный мною до этого момента, может еще что-то добавлю, если открою, я закину на свой бусти. Там также будет полный ролик без цензуры. Если видео подобного формата вам понравилось и вы хотели бы и дальше такой формат видеть на моем канале, прошу поддержать ролик лайком, оставить комментарий и подписаться на канал. Может быть, когда-нибудь сделаем вторую часть по игре. Допустим, обзор после 100 часов прохождения в жизнь вампира.